элементарно здесь без особых изысков все это, все это идет. Но я, конечно бы, если бы было время и если бы была бы возможность, сейчас, сейчас бы в кипяточек бы опустил. Вот так вот крестом раз, раз. буквально опустили, выняли, и кожица снимается просто, легко и просто. И здесь вы получаете тогда уже такой продукт, который абсолютно целиком полностью переваривается, потому что шкурками, говоря, ребята, как зашло, как так и вышло, извините. Ну, перец тоже здесь Здесь тоже все очень просто, разрезали пополам, еще можно. Здесь уже от лишних ваших вкусов можно кубиками, кому как нравится, можно полосочками. Делаем так вот, раз, два, три. Можно измельчить более мелко, но ну, я думаю, что вот так вот будет достаточно. Вот это все туда же. Хлоп, хлоп, е по штуке, хоп, хоп, хоп. И вот здесь вот опасный момент, потому что вот если до этого времени наши операторы смотрели на это все так, знаете. Без особого внимания, то вот сейчас, вот, когда я достаю а, венец этого блюда, это тунец, вот, и он сейчас отправится сюда, и я смотрю, как уже кое-кто начинает нервно сглатывать, да, ребята? Ну, чтобы избежать голодного обморока, я это быстренько сейчас сюда раз-раз-раз. Вы знаете, соль я уже бы не добавлял, потому что тунец консервированный и уже достаточно соленый. Я бы все-таки сюда еще лимончик все-таки брызнул бы. Вот это было бы очень хорошо. Но автор этого рецепта не, не предложил это закупить, поэтому мы как-то к этому не особенно готовы. Зачем я это делать ложкой? У нас же есть такой замечательный гаджет. Слушайте, 2000 лет развивались для того, чтобы в конце концов изобрести вот такую вот простую и очень удобную, на мой взгляд, вещь. Масло, конечно же, масло. Здесь у нас все просто. Здесь мы пользуемся оливковым. Вы можете заменить это на подсолнечное, но я рекомендую все-таки оливковое. Безусловно, но полезнее. Кстати, британские ученые недавно провели опрос, каким маслом пользуются чаще всего украинцы, и знаете, что выяснилось? оказывается, соседским чаще всего. ну вот практически все. здесь особенно мудрить не надо, и я бы так не разваливал структуру салата. вот это вот так, вот примерно, помешал бы Неглубоко, что называется. и вот Дальше переложил бы какую-нибудь хорошую тарелочку с голубой каемочкой. Надел бы, снял бы все, фартух оставил и отправился в эту самую маленькую Испанию, где спит моя любимая и, конечно же, во сне говорит обо мне. Ребята, я считаю, что Сережа заслужил... Заслужил. Сертификат. Видкурыстную кондитерскую вид стевиафана. Здесь все сладости уже, что называется, будущего, которые абсолютно несут себе ничего вредного. И говорят, что основанные на стирии, они не дают нам возможности поправиться. Вам 250 гривен. Это сертификат, пожалуйста. Ну и мои поздравления, ребята, а всем остальным, кто сегодня просыпается вместе с нами. Приятного аппетита. Завтракайте. Вместе с дутом